Для чоловіків и жінок, чому дієтологи рекомендують розділити чоловічо і жіноче меню? Настя, мужику нужна свинина, а не холестерин вот этот Анастасія майже щодня готує для своєї родини, враховує смаки кожного чоловіку, домашні пельмені чи страви зі свинини, собі легкі супи та курятину, а сину, деруни, йогурти та кролика. Ми ніколи не віталися однаково. Жінка пробувала відмовити чоловіка від жирного м'яса, аби менше готувати та й користи для здоров'я чоловіка було більше. Але спроби змінити меню лише розлютили Олександра. Спортсмени їдять після посвідніровок. Філіпсвіні вони їдять, мужики. Два Рази в день свинину їдять Настя. Мужику нужна а не холестерин Ота в курячий. і під яким соусом дружина не подавала б курятину в жодній страві. Чоловіку вона не мила навіть в італійській лазані. Ми з тобою жонати вже пащи 8 лет. Ти до сих пор не знаєш, що лазані вообще не люблю. Не всі українські родини так харчуються, як мовчани. Більшість просто не має часу або бажання готувати окремо для кожного. Завтракають кожен, що сам собі приготовить. Боже, у щоб вставати, що завтра готові. Ні, всі одно теж, то тому що немає можливості готувати на всіх віддільно, Готуємо для всіх однаково. Но стараємося як можна частіше. разнообразить меню. Різноманітні страви добре, а індивідуальні ще краще. Розділити чоловіче і жіноче меню рекомендують дієтологи. Це пов'язано з різною потребою поживних речовин, швидкістю метаболізму та особливостями гормонального фону. Не буде вистачати енергії, і будуть проблеми з тією ж репродуктивністю. Тому для мужчин дуже важливо, щоб пища имела достаточное количество полиненасыщенных жирних кислот. У женщин в достаточном количестве должны бути представлені продукти багаті фіта Тож на тарільці у чоловіка має бути червоне м'ясо, а ще багато зелені, шпинату та селери. А от жінки будуть почуватися краще, якщо їстимуть томати, журавлину, різні види капусти, горіхи та насіння. Риба та морепродукти корисні для усіх. И у нас у гостях лекарь-диетолог Александр Кущ. Доброе утро. Доброе утро. Ну, как оказывается, мужчины и женщины должны питаться раздельно, да, даже находясь, хотелось пошутить за разными столами, но тем не менее мужчины, вы говорите о том, они должны принимать полинасыщенные жирные кислоты, женщины фитоэстрогены. В чем различие правильного питания мужчин и женщин? Давайте об этом поговорим. Ну, вы знаете, когда заходит речь о том, что все должны питаться раздельно, тут как бы позиция разделяется. На самом деле и мужчина, и женщина должны питаться схожим набором продуктов, но есть определенные риски, которые сопровождают женщин на протяжении их жизни. То есть это, соответственно, проблемы с дефицитом белка, проблемы с дефицитом кальция, проблемы с железом, да, угу. потому что именно женщин после 40 лет подстерегает железодефицитная анемия, а не мужчин. Поэтому эти риски надо упреждать и, соответственно, корректировать с помощью меню. У мужчин есть свои риски, да, то есть ожирение, атеросклероз. Женщины в разы реже болеют атеросклерозом, чем мужчины. И, соответственно, и плюс нужно учитывать генотип, потому что даже женщины бывают разные. Да. Есть женщины эстрогенного типа, это 80% жительниц эм, э, Украины, да, это девушки, дамы, которые вот, имеют вот эту вот классическую фигуру по типу «А». Но есть девушки и женщины, которые имеют, например, андрогенный тип фигуры, да, такой слегка мальчиковый тип фигуры mm -hmm. или мужеподобный, да, и это определяется высоким уровнем андрогенов. Андрогена. И, соответственно, у них тоже рационы должны быть немножко разными. Поэтому, когда мы говорим о различиях, то тут нужно учитывать еще и конституциональный так. тип. Я поняла, прекрасная была теоретическая база, теперь давайте составлять меню для мужчин и для женщин. Каким должно быть меню для женщин, от чего стоит ей отказаться, в первую очередь, дайте скажем. Женщинам эстрогенного типа не надо налегать на продукты, богатые эстрогенами. Это в первую очередь бобовые, соя. Угу. Очень нужно осторожно употреблять бройлерную курятину. Да? Потому что именно... Ну, это, наверное, основа здорового питания. В принципе, всем надо да. придерживаться, Да. Потому что именно бройлеров, как известно, подкармливают продуктами эстрогенного ряда подкалывают гормоны, которые именно стимулируют вот этот активный рост. И такая э, курятина, она не случайно вот нашему герою сюжета, mm -hmm. она не нравится, потому что, видимо, подсознательно э, его организм бунтует с этим, mm -hmm. а именно мужскому организму вот эти вот фитоэстрогены, они как раз и не нужны, потому что они могут приводить к ожирению по женскому типу. Mm -hmm. Женщинам понятно, что теперь нельзя мужчинам? Ну, мужчины, конечно, борются, в первую очередь, от да. атеросклероза, ожирения, поэтому жирные сорта мяса, жирные сорта птицы, да, их надо употреблять, ну, скажем так, не то чтобы редко, но хотя бы не чаще раза в неделю. Да? То есть я не согласен с всемирной организацией здравоохранения, которая занесла красное мясо в разряд вредных продуктов. Это полезный продукт, но его, естественно, не надо переедать. Да? Угу. Это прекрасный источник витаминов, особенно жирорастворимых, железа и так далее. Uh -huh. uh, давайте теперь поговорим, что можно мужчинам, и потом вернемся к вопросу, что можно женщинам. Ну, для репродуктивной функции и мужчинам и женщинам нужны uh, витамины Е витамины Е, это так называемые токоферолы, их несколько, нужен витамин Д. А он берется, как известно, из вот этого злосчастного холестерина, который все так ругают. Да? Холестерин является, кстати, источником и тех же половых стероидных гормонов, того же тестостерона, который определяет нашу маскулинность, да, мужественность и э, репродуктивную функцию. Какие п продукты? Ну, мешать? это мясо. В первую мясо. очередь мясо. мясо мужчины да. едят мясо. Да, в продуктах мясо. растительного происхождения угу. холестерина нет. Да, если вы видите на банке с растительным маслом надпись без холестерина это подвох потому мясо что... с овощами мясо Конечно. с кашами что можно овощи, что нельзя, овощи, какие овощи, в, овощи можно в самом быть? богатом ассортименте овощи э, но есть продукты опять-таки содержащие много фитоэстрогенов такие как бобовые соя а, поэтому особенно так, получается бобовые нельзя и женщинам и мужчинам да? можно но не надо на них налегать особенно mm -hmm. например юношам в период созревания mm -hmm. да? потому что это может приводить ну к задержкам созревания а у девушек например из избыток эстрогенов у юных которые там, в возрасте 15-16 лет, это может, наоборот, приводить к преждевременному угу. созреванию. Да? Получается, мы сейчас говорим о том, что очень важно еще и возраст. Мальчикам и девочкам Конечно. мы говорим об да, одном да. меню, юношам и девушкам мы говорим о совершенно другом, но уже женщины да, и мужчины, да. они совершенно по-третьему питаются. Что важно тогда для людей уже, женщин и мужчин? На что им важно обратить внимание, чтобы быть максимально здоровым? И в принципе мы сейчас говорим о здоровом человека. Не говорим о человеке, у которого есть хронические заболевания, человек, который там, страдает, страдает, и ему надо обращаться к врачу. Угу. Регулярно. Мы сейчас просто говорим о человеке, который здоров, и он хочет свое питание сделать максимально полезным и здоровым. Ну, то есть это должен быть, безусловно, джентльменский набор микро-макроэлементов, которые должны быть и у мужчин, и у женщин. Угу. Э, ну, для женщин очень важен вопрос э, с кальцием, потому что именно, например, э, в менопаузу у женщин начинаются проблемы с кальцием на фоне снижения эстрогенных гормонов. Поэтому э, кальций нужно э, заблаговременно... Какие это продукты? Ну, это в первую очередь продукты растительного происхождения, такие как брокколи, вся листовая зелень. Овощи, много кальция, естественно, в молочных продуктах, они должны быть обязательно. И я за то, чтобы сохранять их в рационе при любых условиях, не ссылаться там на непереносимость. Это все можно корректировать и лечить. Не молоко, так кисломолочные продукты, творог обязательно, твердые сыры, белые, желтые, сычужные. Все это должно быть в рационе. Железо. Железо это, безусловно... Продукты животного происхождения и субпродукты. Вот, например, такие продукты, как печень, угу. особенно вот куриная печень, если это качественный продукт, то это обязательно должно быть в рационе. Я и... поняла, если я вас правильно поняла, да? можно все, но в меру. Да. Да. Спасибо большое. Да. На наше запитання да. відповідав лікар-дієтолог Олександр Куч. Говорили сьогодні про те, чим відрізняється харчування чоловіків і жінок стежте за своїм здоров'ям і пам'ятайте, міра в усьому має користь. Дякую дуже вам за у нас. Далі сніданку рекламу ми повернемося.